Новая модель National пылесоса. Очень крутая. Вот так она в углах удобно убирать. Щетка крутится. Щетка состоит из жестких ворсинок и мягких. За счет этого она может шерсть очень хорошо убирать и любой мусор. Ну и светит тоже. Вот так вот двигается. Здесь тоже все на высоте. Увеличивается мощность этой кнопкой. Здесь показывает емкость аккумулятора, разряд. Аккумулятор вот отдельно, его можно докупить, такой мощный тоже аккумулятор. Здесь на кнопочку вы нажимаете, открывается фильтр, там какой-то уже более современный стоит. Ну все так очень на высоте, я бы сказал. Все на высоте. Здесь в наборе крепеж на стену уже такой посерьезней, с болтиками. Насадка. Какая-то фирменная. Это зарядка такая вот аккумулятора. Ну, собственно все. Красивый. У нас старая модель. Сейчас покажу. Ну вот предыдущий, ну как предыдущая, более старая модель, скажем так. Ну, тоже очень достойно убирает. Уже полгода у нас примерно. Тоже все классно, все хорошо. Работает, тоже здесь показывает. А этот более крутой, конечно. Тоже такой современный. Крутой пылесос.